Американские соцсети заполняют подобные видео, на которых, по описанию авторов, с вертолетов сбрасывают комаров. Очевидно, что это те самые генетически модифицированные комары Билла Гейтса. Не зря, видимо, ВОЗ предупреждали о лихорадке денге, распространяемой комарами. Все это – верхушка айсберга. Еще больше загадочных случайностей собрано в канале «Римский клуб». Ссылка на закрытый канал в описании профиля. Осторожно, подписка меняет представление о событиях, в которых вы привыкли не сомневаться.